Всем привет! Свобода слова. Тема вчерашних обсуждений в парламенте Украины. Определимся сразу с вами, что это не свобода слова, которая касается нас с вами, закрепленная Конституцией страны. Это тема, которая касается профессиональной деятельности журналистов. Естественно, что перед этими обсуждениями, слушаниями, на некоторых каналах телевизионных горячо обсуждалась свобода слова и возможные последствия закрытия каналов и прочее. Мне запали в душу, скажем так, два основных месседжа по вот этой теме с этих каналов. Первое, это выступала женщина, я, к сожалению, не могу сказать, кто это, я ее слушал, был занят. Она сказала приблизительно так, что, к сожалению, сейчас в Украине существует несколько профессиональных журналистов. И пусть на меня, то есть на нее, не обижается молодежь, все это журналисты в возрасте. Да, к сожалению, вот эта цепочка профессионального обучения в этой сфере утеряна и утеряна очень давно. Другой вопрос, нужны ли сейчас в нынешней обстановке профессиональные журналисты государственным структурам, либо коммерческим? Я думаю, нет, поэтому они и не востребованы. Насчет количества не уверен. Лично я знаком с несколькими профессиональными журналистами в Одессе. Ну а по Украине, я надеюсь, их сотни, а может быть даже и больше. Второй месседж – это Нестор Шуфрич. На одном из каналов по теме возможного закрытия этого телевизионного канала он сказал: вдумайтесь только, 400 с чем-то журналистов могут оказаться на улице. Ну, честно, я не знаю такие телевизионные каналы, где журналистов 400 с чем-то. Очевидно, он имел в виду весь коллектив, от уборщицы до генерального директора. Возможно, но суть не в этом. Запомните, пожалуйста, вот эту цифру, 400 с чем-то человек. Вернемся к слушаниям вчерашним в парламенте. Выступало очень много журналистов, политиков, бывших журналистов, народных депутатов. И тут я бы раскрыл две основных тезы выступающих. Первая – это угроза, нападение и убийство журналистов. К сожалению, наша страна входит, если я не ошибаюсь, в 5 стран по таким показаниям, как Сомали, если я не ошибаюсь, там Танзания и еще кто-то. Это, конечно, это позор нашей стране. Ну и вторая тема – это сама свобода слова, которая, судя по выступлениям, заключается в том, что власть пытается закрыть некоторые средства массовой информации, электронные СМИ. Но электронные СМИ сейчас даже газеты, они не печатаются, будем называть их тоже электронные СМИ. Это, конечно же, угроза. В этом плане они говорили о работе правительственных каких-то структур, министров. Ну и, естественно, упоминали деятельность Нацради з питань телебачення, радиомовления, о деятельности этой конторы, кто они и кого они кушают, я вам уже рассказывал, не будем останавливаться на этом. Вот таких две основных тезы, о которых они говорили. К сожалению, не говорили о цензуре. Ну, цензуре в плане внутри телевизионного канала, когда журналист не может выразить свое мнение, которое отличается от мнения руководства, либо людей, которые владеют этими телевизионными каналами. А такое есть, это я знаю.
Что хотел бы я по этой теме добавить? Вы мне сейчас скажете, достал ты уже со своим суспільним мовленнем. А что делать? Вот скажите мне, кто поднимает эту тему суспільного, кроме нас с вами? 400 с чем-то человек, возможно, будут уволены и окажутся на улице. А 4000 человек, ну там в статистике 3000 было сокращено, по факту, я думаю, близко к 4000, потому что на нашей студии телевидения всех профессионалов, как говорила эта женщина, если я не ошибаюсь, она эксперт по журналистике, были уволены. Либо были поставлены условия для увольнения, но в большей части они сами развернулись и ушли, понимая, с кем они теперь будут иметь дело, не дай бог. Это как бы все нормально. Мы про это не знаем, да, народные депутаты, ну и общественные структуры. Цензура. Об этом не только я вам говорил, писали некоторые наши коллеги о том, что на суспільном существует мнение руководителя, продюсеров. Ты делаешь так, едешь, снимаешь это, говоришь вот так, выдаешь в эфир вот так. Другого мнения не существует. Если тебе что-то не нравится, ворота свободен. Ну, а теперь давайте почувствуем две разницы. Как относятся к своим средствам массовой информации достаточно богатые люди, которые в простонародье называются олигархи, только при угрозе нападения на их средства массовой информации, при возможности, что их когда-то закроют. И как относятся к своим средствам массовой информации государство. Тут я подчеркиваю, я не имею в виду страну, я имею в виду чиновничий бюрократический аппарат, который позволил произвести вот такие сокращения, позволяет действовать руководству суспільного на протяжении уже более 1,5 лет, почти 2 года, вот в такой вот формации, которые спокойно смотрят на то, как на здании, на вывеске здания суспільно, сверху написали «Клановое ТВ». Клановое, об этом говорю не только я и мои коллеги, говорят уже многие. Почувствовали разницу отношения? А все это происходило в помещении Верховной Рады Украины, там, где находятся наши представители, которых мы делегировали во власть. Так что буду я об этом говорить, достало вас это или не достало. Если не мы, так кто? Мы говорим правду, говорим ее раньше всех. Хотел попрощаться, но всех граждан, которые чтят свою историю нашего государства, ну, например, как это делают французы. Я поздравляю со 102-й годовщиной Октябрьской революции. Можно по-разному относиться к этому празднику. Одни считают, что это праздник, другие считают, что это наоборот, не праздник. Но тем не менее я считаю, что вот эту дату из календаря истории вычеркнуть уже нельзя. А вот теперь пока.